Кашель у ребенка уйдет за несколько дней. Сохраните видео, пригодится. И делитесь с друзьями, чтобы они не травили таблетками детский организм. От детского кашля избавит такая смесь. Натрите на мелкой терке одно яблоко, одну луковицу и одну морковь приблизительно одинакового веса. Добавьте 2 столовые ложки меда, хорошо перемешайте. Давайте детям по 1 чайной ложке в теплом виде 4-5 раз в день. Видео понравилось? Тогда лайк и подписка. И в Телеграм дверь открыта, ссылка в шапке. И обязательно пишите в комментариях, какие методы спасения от кашля применяете вы в отношении детей. Будьте здоровы!